Кому знакома такая ситуация, когда вас утром будет будильник, вы просыпаетесь, отключаете его и думаете, Посплю еще 5 минут. а потом повсюду опаздываете. Вот этот смешной робот не допустит, чтобы такое повторилось. Настройте на его часах время пробуждения и включите вот этой кнопкой особый режим будильника. Вы еще даже не подозреваете, что не сможете поспать больше положенного. В нужное время сработает будильник, и робот вас разбудит вот таким звуком. Но вы по привычке нажмете кнопку «Поспать еще», и через 1 минуту робот срывается с места, где начинает ездить и крутиться, не прекращая при этом кричать. Вам ничего не остается, кроме как подняться с кровати, догнать его, чтобы выключить. Питает такой будильник 4 мизинчиковых батарейки. Большие колеса не дадут ему застрять даже в ковре с большим ворсом. На верхней части 4 кнопками вы сможете настроить время и будильник. Но если вы не хотите бегать утром за роботом, вы можете отключить колеса и оставить только звуковую часть. Прикольно подарить такую штуку знакомому и не сказать ему, что ждет его утром. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, не опаздывайте на работу. До встречи!